Всем доброго дня суток! С вами Эльвира из Америки. Порожаптали же пендантами Эльвира Америкович. Сегодня я хочу поговорить о воспитании детей. Я вам расскажу, как мои родители воспитывали меня дома. А родители мои были учителями. И поверьте, это воспитание было не только вот в школе, потому что в первом классе я училась у папы, во втором и в третьем я училась у мамы. И это воспитание, оно и переходило из школы домой. Одним словом, 24 часа в сутки меня постоянно учили. Кто еще не знает, я вам скажу, что я в семье 8-й ребенок. И мои родители уже были достаточно в возрасте, когда я родилась. Естественно, у них уже был огромнейший опыт воспитания детей, не только в школе, но и собственных детей. Одним словом, весь смак получила я, потому что, когда я уже росла, дома почти никого не было. Все мои взрослые братья и сестра, они все уже были в городе, учились, а жили мы в деревне. И вы знаете, что в деревне очень многие держали, и, наверное, и до сих пор некоторые держат хозяйство. Это и корова, и цыплята, и поросята, и утки, и гуси, и овцы. Ну, всякая разная живность. И, естественно, у нас тоже такое было хозяйство, большое-пребольшое. Естественно, приходилось дома помогать. Вот. И я помню, как я была очень маленькая, мне было, наверное, лет только 6 лет, но уже 6 лет мама просила меня, чтобы я вот ей помогала. Но, естественно, всегда она мне давала посильную работу. То есть, что же она мне делала, что же она мне говорила, как она мне иногда упрашивала. В 6 часов утра я хочу спать, ребенок хочет спать. А она подходит ко мне и говорит: Илюбка, нет, типа, доченька, вставай. Нужно, говорит, за маленькими гусятками последить. А я, если пешки лестем, люди гет, чуви гет, что комби гет, мы омем шуешь. Типа, не нужны мне твои гусята, я спать хочу. Уж 6 лет ребенку, естественно. И она мне тут: ты помнишь, как в сентябре прошлом году ты так ела это мясо гусиное, и ты так наслаждалась? А я ей говорю: не буду я в этом году кушать это гусиное мясо, кушайте сами, не хочу я спать хочу. Ну, с моей было невозможно спорить. Ну, в общем, одним словом, после 2 раз, 3 раз там мне приходилось уже вставать, там идти зубы чистить, умываться и идти на улице с длинным таким штырвоштыр. Она мне давала это от деревьев прутья, чтобы я берегла эти гусят от этих вот птиц, которые летают и так и хотят скушать этих маленьких симпатичненьких гусят. Вот так я помогала своим родителям с 6 лет. Родители всегда давали такую посильную работу. Посуду помыть. Естественно, в бачке всегда вода была, там приносили взрослые, а папа приносил, или же братья, или же сестра, когда была дома. Но иногда бывало так, что и за водой приходилось ходить, и тогда, естественно, мама всегда, она просила меня
она берегла меня, она говорила, что чтобы я слишком тяжело не таскала, и чтобы в ведерке было вот столечко только водички, то есть немножечко. Вот, естественно, после того, как ты воду я приносила, если приходилось приносить, а если же уже было дома, пришлось эту воду еще греть. Потом еще эту все перемываешь, все, и просто так вот не выкидываешь, а эту всю воду ты сливаешь в это специальное ведро для животных. Сегодня, конечно, все по-другому. Нам иногда лень бывает, что открыть просто кран, откуда уже вода льется и горячая, и холодная, и просто помыть посуду. Удивительно. Вот. И дома это была бесконечная работа, как вытирать пыль, вытряхивать половики, мыть полы, стирать. Стирать эта стирка была опять же все вручную. У нас не было, если даже стиральная машина была, но вода в эту стиральную машину не поступала, поэтому, естественно, приходилось все стирать вручную. Вот. А потом ходить споласкивать туда на ключ. И еще я хорошо помню, как в возрасте 7, 8, 9 лет я постоянно ездила в Шарсалу, в магазин. Это где-то порядка 1,5 километра или же 2 километра, или даже, может быть, 3. На велосипеде я ездила за хлебом. Это была моя обязанность. Также мама всегда просила меня, чтобы я шла в огород и там прополола от сорняков эти грядки. Вот так вот она всегда воспитывала и меня, и нас всех через труд. И поверьте, это было очень правильное ее решение. Воспитание через труд. Труд еще никого не испортит. Поэтому воспитывайте своих детей через труд. И неважно, вот сколько бы мы не были заняты, она все равно, то есть мама в большей части всегда обращала внимание на образование. Ну а как же, она же сама учительница, как же без этого? И она даже летом, во время каникул, меня заставляла в день хотя бы 15 минут читать. Она меня даже спрашивала: ты прочитала свою книгу, которую ты должна прочитать? И проверяла. И когда она проверяла, она разговаривала, она спрашивала меня, кто там главный герой, что там произошло. Вообще, а что ты узнала, что ты вообще, что ты хорошее выучила из этого вот рассказа. То есть постоянный был вот этот процесс воспитания. Это было, знаете, неважно, хоть летом, хоть осенью, хоть зимой, в любое время. Естественно, я наблюдала с отцом, как они всегда были, знаете, вместе. Вот одна команда. Если я там что-то хотела, я должна была спрашивать и у нее, и у него. Правда, они меня мотали, как вот, знаете, шарик. Иди спроси у папы. А он меня отправляет обратно. Иди спроси у мамы. Он мне сказал, чтобы я у тебя спросила. Нет, иди сходи снова. Я говорю: слушайте, вы мне уже надоели. Я уже устала ходить между вами. Вы давайте, решайте вдвоем. Ну ладно, ты пойдешь, только ненадолго. То есть они, сообща, вот это вот все решали. И они были друг за друга в
расхождение вот в воспитании, когда, например, она разрешает, а он не разрешает, и вот такого вот никогда не было. Это всегда он помогал маме воспитывать нас. Это очень правильно, потому что я иногда вижу, когда мужчины или женщины начинают расходиться в воспитании, они делают очень плохо это своим детям. Даже когда вы не дружите со своей женой, что-то там у вас плохое происходит, даже в таких случаях будьте мудры. Вы воспитываете общего ребенка, а не ее или же его. У меня, кстати, здесь в Америке с бывшим мужем были огромнейшие разногласия по этому поводу. И это послужило разводом тоже. Одна из причин. Так что помогайте друг другу. Конечно, когда матери одни воспитывают, или также даже папы одни воспитывают, тут уже надо быть и отцом, и матерью, и бабушкой, и дедушкой, как мне пришлось здесь, в Америке. Я скажу, что в нашей семье всегда была дисциплина. Но дисциплина абсолютно во всем. Вы знаете, мама знала свою роль, отец знал свою роль, что он должен делать. И дети как-то были тоже все дисциплинированы и знали, что и кто делает. Как-то вот, как таковых вот проблем даже особых не возникало, как вот иногда возникает сейчас в наше время с дисциплиной. Поэтому, естественно, дисциплину, когда, говорят, начинают воспитывать уже с самых детских лет. Когда ребенку, когда он начинает сидеть, когда он начинает ходить, вот уже тогда надо говорить ему, что нельзя, а что можно. Вот такая вот расхлябанность, она ни к чему хорошему не приводит. Нельзя так воспитывать детей. Это же наше будущее. Я помню такой случай, когда мне было, наверное, было совсем мало, 4 годика, может быть, 5 лет. Я не очень хорошо отозвалась о людях, которые с Кавказа. Естественно, я это повторила, чьи-то слова, на что меня отец прям тут же обрубил, вот тут же. Он мне так хорошо объяснил словами. Он сказал: Эльвира, не смей больше никогда быть неуважительным никому, никакой национальности, никакой вере, исповеданию. То есть вот это вот воспитание, любовь к ближним, уважение любой национальности, человеку любого цвета кожи, это было уже вот, знаете, с детства. Доброте. Нельзя животных обижать, нельзя кошек бить, нельзя собаку бить. Все закладывается в детстве. Это очень и очень важно. Безусловно, уже немножко повзрослев, когда вопрос встал, что я должна делать после 8 класса, тогда учились мы либо до 8 класса, либо до 10 класса. Мама меня спросила: а какую профессию ты хочешь выбрать для себя? И я сказала: я пойду туда, где математики нет. На что она мне посмеялась в лицо, она сказала: ха-ха, смешная какая. Да с математикой ты будешь жить всю жизнь. Тебе эта математика
она будет везде, всегда и во всем. Но я же тогда этого не понимала. Вот. И она спросила меня: ну что ты решила, куда ты пойдешь учиться после 8 класса? Потому что я ей сказала, я не пойду в 9 класс, я поеду учиться в город. А куда в город? Я ей сказала, я люблю музыку, и я хочу научиться играть на музыкальном инструменте, на баяне. Поверьте, я баяну в руки до того, как я поступила в музыкальное училище, я никогда в жизни не держала. Это я просто совершенно случайно услышала, как мальчик моего же возраста приезжал к концертам в нашу сельскую школу, и я просто влюбилась в вот этот вот звук баяна, как он искусно играл, и вот мне захотелось также научиться играть на баяне. Одним словом, тогда мне мама сказала, говорит: слушай, если ты собираешься ехать в город, учиться, поступать в музыкальное училище, тогда тебе нужно самой ехать и собирать все документы нужные и ехать в город. Говорит: я с тобой не поеду. Мне было 14 лет, потому что я уже в 14 лет закончила 8 классов. Это получилось потому, что я пошла в школу в 6-летнем возрасте. Потому что все мои друзья пошли в школу, а они были на год старше меня. И тут я, в общем, из класса в класс, из класса в класс. Так я закончила 8 классов в свои 14 лет. Одним словом, вот мама опять же меня учила самостоятельности. И эта самостоятельность, вот когда я поехала в Куженер одна, собирать все эти медицинские справки, собрала эти медицинские справки, поехала в город, подала документы, и экзамен за экзаменом ездила в город, сдавала все эти экзамены и поступила. Конечно, все мои родные были просто удивлены, как это я смогла поступить в музыкальное училище без музыкального образования. Но просто Господь Бог мне помог. Тогда был недобор, и нужны были ученики, кого-то надо было учить. Они проверили мой слух, ритм и память, и все нужное, что нужно для учебы в музыкальном училище. Я, конечно, это все имела, и я таким образом поступила в музыкальное училище. Мне чертовски помогло, повезло, вот. И скажу, что участвовать в музыкальном училище, вот эта вот музыка, опять же, мне помогла. Теперь, что я хочу вам сказать. Учите своих детей музыке, к прекрасному. Если даже он не будет великим пианистом, или даже не будет тем же баянистом, вот музыка, она сама по себе все равно даст какие-то всходы позже. Вы воспитаете в вашем ребенке это вот любовь к чему-то доброму, потому что человек, который любит музыку, он не может быть злым. Вообще, занимайте своих детей долго, как это только возможно. И музыкой, и спортивной школой, если это возможно, то есть спортом и физкультурой. И также и танцами, учебой, домашними делами. Это все даст знать и поможет в последующей жизни. Поможет ему, поможет вам. Конечно, мама всегда говорила: я-то вас учу. Но ведь придет время, когда вы будете жить самостоятельно. Поэтому я не смогу быть с вами. Поэтому вы сами должны думать. У вас своя голова на плечах должна работать.
Конечно, наши родители сделали все возможное, чтобы вот моя жизнь была намного лучше, чем та жизнь, которую они имели. Я там уже не говорю про жизнь моих бабушек и дедушек, это совсем. Я что хочу сказать, это просто из поколения в поколение и последующее поколение, это в общем вот все это воспитание, оно все передается. Вот как воспитывали мои дедушки и бабушка, мои дедушки и бабушки наших родителей, а потом наши родители воспитывали также нас. И также я воспитывала своих детей, своих девочек. И очень часто мне это приходилось делать одной. Безусловно, здесь в Америке совершенно все по-другому. И мне приходилось, вот, знаете, приспосабливаться к абсолютно новой жизни. Но самое основное быть самостоятельной, трудиться, работать и как бы не ждать, как говорится, у моря погоды или же не ждать помощи, а делать все самой, это я, конечно, дала им. А теперь, как моя мама сказала, я-то вас учу, но ведь вы сами должны думать, кто есть кто. Вы уже знаете, где белое, где черное, где плохое, а где хорошее. Только потому, что, как у меня один, с которым я вместе работала, он говорит: ой, я вырос, у меня родители постоянно врали друг друга, я вырос в этой лжи, поэтому я такой врун. Я говорю: нет, это твое личное дело, тебе уже, говорю, свыше 40 лет, и ты уже сам выбираешь, что тебе делать, врать тебе или не врать. Ты, говорю, не вини родителей, и вообще не надо винить родителей. Родители сделали все возможное, чтобы ваша жизнь была лучше. Что там было, как там было, вы не знаете все конкретно. Даже то, что вас они родили, воспитали, поставили на ноги, это уже очень много значит. Вы посмотрите на Алекса Гилберта. У меня видео про него. Его мама Татьяна оставила его в детском доме ребенка. И новозеландская семья его воспитала. Воспитала его замечательнейшим человеком. И что? В нем столько любви, он возвращается снова и снова в Россию и едет к этой маме Тане, которая когда-то оставила. Он благодарен ей и Богу вот за это рождение. Кстати, насчет Бога. Тоже детей нужно воспитывать в вере в Бога, Всевышнему. Это тоже даст хороший отпечаток. Вот мои родители, даже несмотря на то, что это было невозможно, тогда было такое время, мама мне очень хорошо объяснила все. Но это, как говорится, уже следующая история. Дорогие мои, я искренне желаю всем вам любви, здоровья, счастья. Я надеюсь, вы что-то хорошее почерпнули, посмотрев мое видео. Не пожалейте свои пальчики, поставьте лайки, да, и распространяйте мое видео. Пагалами Елташфлат. Май ишанен кодам иктажмом саем те бедечем колонулда и шке илшистеда, возможно, пуртен кертеда. Тидлан верчен ишанем, что тендалан келшен моен видео. Шенда за лайком и шара за видео. И веска на марте. Тендан Деналиен Эльвира Америкичен. С вами была Эльвира из Америки. Всем желаю любви, здоровья и счастья.